Гомельские дачники решились дать жесткий отпор системе. Силовика, который заставлял белорусов платить за смайлики, поставили на место. На парковке в Бобруйске открылся портал в бездну. Узнали подробности резонансного ЧП. Вы пока поддержите нас, подпишитесь на этот канал, поставьте лайк этому видео и оставьте комментарий. Только помните о безопасности. В Гомельском районе владельцы дачных участков устроили протесты. Взбунтовавшиеся дачники, которые живут возле деревни Цикуны, пытались защитить озеро от сдачи в аренду предпринимателям. Дело в том, что теперь им стали запрещать находиться рядом с водоемом и прилегающей территорией. Во время встречи с местными чиновниками и арендаторами водоема десятки активистов садового товарищества выстроились вдоль берега озера, скандируя слова «нет аренде». Рядом находились сотрудники милиции, однако никого из протестующих в этот день не задержали. Один из очевидцев снял происходящее на камеру и разместил видео в ТикТок. Напомним, в начале года землю вокруг озера в непосредственной близости от дачных участков сдали в аренду под строительство комплекса зданий и сооружений для оказания услуг по платному рыбоводству. Чтобы противостоять ограничениям, возникающим после этой аренды водоема, дачники уже собрали около 600 подписей. В Ивацевичах сотрудника местного РОВД Руслана Куцко понизили в должности. В 2020 году милиционера повысили с участкового до оперуполномоченного по борьбе с экономическими преступлениями. Однако, по данным правозащитников, Куцко вернули на прежнюю должность. Его снова назначили участковым. Силовик стал известен на всю страну во время массовых протестов, которые проходили после выборов. За оскорбления в интернете в виде комментариев и смайлов он судила пользователей соцсетей в качестве моральной компенсации не менее 8,5 тысяч рублей. В результате за это осудили как минимум 7 человек. Во время мирных демонстраций силовик записывал на видео лица протестующих, а затем на основании этих записей составлялись административные протоколы. Причем на судах милиционер выступал как свидетель правонарушения. Таким образом, Куцко оказался в лидерах по составлению протоколов. Любопытно, что по данным ассоциации бывших силовиков «Белпол», сотрудник не раз сам нарушал закон, за что получал минимальные штрафы. Жительница Сморгонского района заметила необычное зрелище. В одном из водоемов по дороге от озера Свири на деревню Добровляны плавало много мяса, похожего на свинину. Женщина сняла это на видео, разместив ролик в ТикТок. За один день его посмотрели почти 540 тысяч пользователей. Некоторые комментаторы предположили, что мясо испортилось, поэтому его выбросили. Кто-то выдвинул версию, что таким образом прикармливают рыбу. Нашлись и бдительные граждане, которые посоветовали обратиться в милицию, ведь мясо, возможно, инфицировано, и тем самым его нахождение в водоеме чревато вредом окружающей среде. В Бобруйске минивэн полностью провалился под землю. Случилось это на автостоянке на улице Социалистической. Во время инцидента водители и пассажиры, включая ребенка, успели выбраться из машины и благодаря этому не пострадали. По словам владельца авто, он вдруг почувствовал, что левое переднее колесо начало проваливаться. Машина буквально повисла над обрывом. Позже транспортное средство пытался отбуксировать другой автомобиль, но минивэн почти полностью ушел под землю. Причем глубина ямы, которая образовалась, составляла около 5 метров. Прибыли сотрудники милиции и коммунальщики. Место провала земли оцепили. Авто смогли вытащить лишь при помощи крана. Причина случившегося сейчас выясняется. В качестве приоритетной версии называется подмыв грунта. Добавим, что ранее подобные инциденты в Бобруйске уже происходили. Автомобили проваливались на улицах Ленина, Гоголя, а также на улице Социалистической. В Жлобинском районе 9-летняя девочка получила серьезные ожоги. Как сообщили в сводке МЧС, в агрогородке Кирова взрослые хотели приготовить ужин на мангале. По предварительной версии, девочка налила в крышку из-под канистры бензин, поднесла ее к горящему мангалу и плеснула в огонь. В итоге одежда на ребенке сразу вспыхнула. Медики диагностировали у девочки сильные ожоги 20% поверхности тела. При таких повреждениях зачастую возникает ожог
ожоговая болезнь, комплексное нарушение работы органов и систем организма. Напомним, несколько месяцев назад также в Жлобинском районе 8-летний мальчик рухнул в костер. Он вместе с матерью отдыхал в сельском парке на праздновании Купальи. В какой-то момент потерял равновесие и упал на руки в горящие угли. В Могилевском районе бешеная собака покусала женщину. Случилось это в дачном поселке Химик. При разбирательстве выяснилось, что у животного были щенки. 2 из них в августе забрали домой местные жители. И теперь их ищет санстанция. По неподтвержденной информации в областную Могилевскую больницу госпитализировали около 20 детей, контактировавших с бешеной собакой и щенками. Очевидцы рассказали, что бездомное животное появилось в поселке в июне, и с ним часто играли дети. Позже у собаки появилось 7 щенков. 4 из них после случая с выявлением бешенства нашла служба отлова. Их судьба решится на днях. Майя, одну из жительниц поселка, также покусала бездомная собака. К счастью, животное оказалось здоровым. По мнению дачников, подобные происшествия возникают из-за игнорирования местными чиновниками проблем, связанных с бездомными животными. В связи со случившимся люди сейчас готовят обращение с требованием разобраться в ситуации и наказать виновных. В Гродно милиция стреляла в мужчину, который пугал ножом участкового. Как сообщил приближенный к силовикам телеграм-канал, 52-летний нетрезвый дебошир приставал к жителям. Усмирять хулигана приехал участковый инспектор, однако мужчина схватил нож и стал им угрожать сотруднику. В итоге тот вынужден был вызвать на помощь ОМОН. Гродненца их приезд не напугал, он стал вести себя еще агрессивней. Матерился, размахивал ножом и обещал учинить над ними расправу. В ответ силовики несколько раз выстрелили резиновыми пулями по ногам мужчины, а затем вызвали скорую. Выяснилось, что ранее на дебошира неоднократно составлялись административные протоколы. Он находился в ЛТП, а недавно был судим за причинение телесных повреждений. После ливня кладбище в Барановичах оказалось затопленным. Вода добралась почти до середины памятников. Некоторые захоронения подмыло. Из-за селевых потоков с полей все захоронения и асфальтовые дорожки покрылись толстым слоем песка и земли. Впоследствии выяснилось, что пруд-накопитель, рассчитанный на 15 тысяч тонн, не смог вместить всю воду. Причем затопило не только кладбище Русино, но и огромную территорию, которая расположена в низинном месте. Сейчас коммунальщики занимаются наведением порядка, чистят проезды, восстанавливают ограждения с кладбища, самосвалы вывозят песок. Гомельские сотрудники Освода на 9-метровой глубине реки Сош нашли часть рогатого черепа. Специалисты пришли к выводу, что останки принадлежат древнему бизону. Эти животные вместе с мамонтами в ледниковый период были одними из самых распространенных на территории области. Возраст находки ориентировочно составляет около 10 тысяч лет. Чтобы установить более точную дату, необходимо провести радиоуглеродное исследование черепа. Однако пока это сделать невозможно. Теперь череп собираются очистить, законсервировать и показать на традиционной выставке находок музейный экспонат. Отметим, что в окрестностях микрорайона Шведская Горка и раньше находили кости доисторических зверей: лесного слона, шерстистых мамонтов, носорогов, северных оленей и пещерного льва. Друзья, не забудьте поддержать работу нашей команды донатом. Не забывайте также про лайки, комментарии и подписку. Кто пропустил сегодняшний эфир горячего комментария, обязательно посмотрите. До встречи завтра и живи Беларусь!